Сегодня мы запускаем вторую фазу реформирования Центра 102, что отражается в подготовке переподготовки и по внедрению новых стандартов а, для а, стафа, который работает а, по всей Украине в центрах 102. Это очень важно. Вторая фаза реформирования унифицированной системы 102 а, связана с переподготовкой. Первая переподготовка кадров. Второе закупки нового оборудования, которое будет а, пока в Киеве, потом уже надеемся, что по всей Украине. И третье, самое главное. – это единый стандарт. Это человек, который сидит на СУ-102, как он, она должны ориентироваться на сервис. Наши партнеры готовы нам помогать, в оборудование, технической помощи. Так что я очень надеюсь, что в скором будущем у нас будет и понимание, и поддержка для того, чтобы создать единый подготовительный центр Национальную полицейскую академию. Я хочу поблагодарить канадским и американским партнерам для того, чтобы в первую очередь они помогли по созданию 102 и, конечно, они помогают уже второй фазе реформе колл-центра, который реально очень важен для развития национальной полиции Украины. В скором будущем, очень скоро, когда у нас будет полицейская академия. Здесь будут не только подготовительные центры на 102 или для других офицеров национальной полиции, но и здесь будет реально сильная техническая база. Например, как симуляторы, которые там разрабатывают несколько сценариев для полицейских. Например, то же самое, вот полоса препятствия серьезная, которая нам даст шанс для того, чтобы физически подготовить полицейских. Это рутинная работа, кропотливая. Если мы хотим настоящую реформу, если мы хотим, чтобы стандарты, полицейские стандарты соответствовали требованиям нашего общества, то мы должны поменять, что новые люди, подготовленные люди, молодое поколение и, самое главное, достойные люди Довжний займати соответственної должності Національної поліції України. Начальна програма буде складатися 6 днів. Це близько 50 навчальних годин. І всього курс прослухає близько 960 працівників поліції, що повинен мати і відмити кожен оператор служби 102. Він повинен швидко приймати повідомлення, при цьому отримати якомога більше необхідної інформації від заявника, толерантно заспокоїти заявника, та надати йому кваліфіковану допомогу, що повинен мати вміти диспетчер служби 102. Він повинен правильно оцінити події та організувати прибуття на її місце достатньої кількості нарядів для попередження вчиненого правопорушення, вміло здійснювати управління цими ці, нарядами поліції, забезпечити наявну інформацію наряд поліції, який направлений на місце події, та жорстко здійснювати контроль за своєчасністю та якістю реагування поліції на правопорушення. Це ще один шаг. Для улучшения качества надания этого, этого того сервиса, о котором мы говорили в начале ну, формирования всей национальной полиции, важно, чтобы мы качественно давали допомогу а, гражданам. А наши диспетчера и наши операторы 102, которые непосредственно взаимодействуют, это ну, мост между гражданами и патрульными нарядами полиции. Ми пишаємося тим, що можемо долучитися. Ми пишаємося нашою е, участю у, у цих проектах. Е. Дуже важливо, щоб цей навчальний процес у цьому тренінговому центрі відбувся, оскільки дуже часто відбувається так, що інформація, яку приймає від громадян диспетчер або оператор, рішення, які він приймає, є критичними і є важливими для життя людей. На даний час відбувається навчальний процес саме по навченню операторів. Служби 102 спілкуватися з заявниками. Їхня задача якомога швидше прийняти повідомлення і при цьому найбільше отримати інформацію від заявника. значит, заспокоиться, заявника ему необходимо, так же толерантно надати э, поспілкуватися с ним, тобто, потому что заявники бывают разные. У меня вопрос, можно, сколько человек одновременно вы можете обучать? На данный момент мы обучаем 30 человек, это группа. Всего у нас приехала на неделю 60 человек. Всего планируем обучить до 1000 человек ага. до конца года. смотрите, до 1000 человек, значит, кто эти люди? Эти люди операторы, которые вот как Александр Спасский сказал, и, и тоже Замослов сказал, они реально являются мостом между нарядами полиции, которые выезжают на место, и между как бы вот гражданинами. Я думаю и не только думаю, что я убеждена, что это уникальный э, класс, уникальный вот колл-центр, который э, нам даст возможность, чтобы моделировать любую ситуацию, которая происходит с оператором национальной полиции Украины в колл-центрах 102. Это очень важно. У нас есть специальная карточка, карту, яку мы Фіксуємо дане повідомлення. Наприклад, якщо людина дзвонить, каже: у мене вкрали велосипед. Ми фіксуємо повідомлення, адресу, куди потрібен наряд викликати. Прізвищем я по батькові людини, яка телефонує постраждалого, ну, заявника загалом. І вже потім туди направляється наряд, який вже там виконує свою роботу, допомагає людині. Як ми будемо обучатися. коммуникациями, потому что мы получаем очень много заявлений о том, что реально есть люди, которые не очень хорошо и красиво отвечают, не ориентированы на сервис, на людей. Да, у, нас, у нас на данный момент у нас делится на три этапа курса. правовое, то есть они должны правильно квалифицировать позиции, потому что это может быть как кража, уже которая произошла, что туда не надо спешить наряд. Либо это грабеж, который сейчас совершается, туда надо это. И они правильность квалификации. От этого зависит от того, как они какую информацию примет как правильно квалифицируют. так диспетчер правильно направит туда нарядов и достаточное количество нарядов. И он может предупредить наряд, что там есть оружие, чтобы они были готовы. Или о том, что там есть э, какая-то ну, опасность. Ваше повідомлення прийнято, принято, наряд направлено, очікуйте.